Сентябрь 2025 года. Грибная пора настала. Лето было жаркое, грибов было мало, но лисичек мы запасли. А вот сегодня у нас уже опята, и беленькие встретились, хорошенькие. Конечно, можно опята и посолить, помариновать, но мы хотим сегодня их посушить. И белые режем пластиночками, укладываем в электросушилку. И также опята посушим. Потом мы их перемелем в кофемолочке опята и будем добавлять в разные блюда. Такая вот красота.